Никогда не чихайте. А почему нельзя? Сейчас я все объясню. Но сначала, если ты считаешь этого рыженького котика хоть немножко миленьким, поставь, пожалуйста, лайк и не забудь подписаться на канал. Также посмотри и на этого бедняжку. Его выбросил хозяин, и ему совсем нечего кушать. Если ты добрый человек, то напиши сердечко в комментарии, если бы хотел его накормить. А если ты честно все сделал, мощнейший ангел-хранитель будет оберегать тебя и твоих близких от беды. Если вы сильно чихнули, то у вас может повредиться спиной диск, и вы до конца жизни останетесь инвалидом.